достали из микроволновки наши кексики. Посмотрите на них, пожалуйста. Вот они такие симпатяшки. Сейчас мы их перевернем на тарелочку. Так, попробуем. Вот этот уже подостыл уже немножечко. Сейчас попробуем. Попробуем. Так, не получается. Сразу выкатила. Вот так. Вот. И сейчас мы его разрежем. Разрежем. Посмотрим, что у нас в фритюрке получилось. Посмотрите. Вот. Такими крошечками. Хлопья овсяные. Очень симпатичные. Желаю вам приятного аппетита. Всего доброго.